¿Cómo se en Sin una copa no hay... ¿Una canción? Sí. Para aprender español tienes que beber una copa. Y no una. ¡Salud! ¡Feliz año! ¡Muchas gracias! ¡Feliz año nuevo, mi amor! ¡Feliz! ¡Otra vez! Всім привіт, я вас вітаю на сторінці і спейс. А сьогодні до мене в гості прийшла моя учениця Елена, з якою ми вчили іспанську. <говорит> я хочу сьогодні задати пару питань, щоб вона розповіла про свій досвід у вивченні іспанської в нашій школі. Елена, ми обидві знаємо, що ми з тобою мігрували в Іспанію, саме в Барселону. так вышло. Тоже скажи, будь ласка, с какими сложностями, трудностями ты зіштовхнулася при приезде? Я могу разговаривать и мову. Ты можешь разговаривать, какой хочешь. Как <laughs> мне там угодно. Первое, с чем я столкнулася аки здесь в Барселоне, это, конечно же, то, что я не могу элементарно даже кофе купить, потому что единственное слово, которое я знала, это привет, ола, и, пожалуйста, пожалуйста. И это было самое сложное, потому что ты не можешь купить кофе, ты не можешь пойти оформить документы, ты не можешь ничего. И в этот момент ты понимаешь, что тебе нужно учить язык, и причем не просто учить, а очень быстро. Чем быстрее ты его выучишь, тем легче тебе здесь будет. Когда ты разумела, что знание испанской мовы, тебе Стоя прям необходим для комфортного проживания в Барселоне. А, через три дня. А, расскажи... Много времени мне не понадобилось. Мне понадобилось ровно три дня, чтобы я поняла, что мне нужно учить язык. И я начала его немного учить. Сначала сама, потому что не понимала, с чего начать. Я начала с чего слушать... ты начинала, расскажи. Я начала слушать сначала песни, смотреть фильмы и немножко набирать э, слова в программе «Дуалинга». И потом, было, когда скажи, познакомилась... «Дуалинга» было? Было, конечно, конечно. И потом, когда я познакомилась с Кариной, вот, ну, ты просто сформировала все, что у меня было, и направила. Я заговорила. Не надо аплодисментов. Как швидко ты побачила прогресс? Когда, я могу так сказать, когда темы легкие, тебе кажется, что ты такой умный, и ты прям схватываешь на лету. Ну прям, когда у тебя есть понимание слов, пространства, в котором ты общаешься. А вот когда темы выходят за рамки твоих знаний, и где ты теряешься сразу в пространстве, ну, тебе кажется, что этот язык вообще не одолеть. Например, тема про Египет, которая меня довела до слез. И вот в этой теме я подумала, что я никогда не заговорю, потому что мне было сложно. Я не понимала, о чем мы говорим. Слова мне были неизвестны, непонятны. Но на следующий урок я все-таки собралась с мыслями. І надалі його. Просто для контексту тема про Єгипет – це тема минулих часів, а тема минулих часів є однією з найскладніших. Однією з найскладніших. Саме тому важливо знайти класного вчителя, який проведе тебе через цей ліс, і розставить ліс. Так будуть можливості на українському? Можливості. Випьем за, за возможности. За возможности. Какие возможности открылись для тебя, когда ты начала лучше разговаривать испанский? Ну, первое, с чем я столкнулась, это то, что я смогла изменить свою сферу деятельности, свою работу. Ведь со знанием языка ты можешь выбирать работу. Не работа выбирает тебя, где без знания языка тебя не возьмут на хорошую работу. Когда у тебя есть знание языка, ты уже выбираешь работу. То есть ты володарем Володером своего Сто процентов. А что бы ты порекомендовала тем, кто только начинает выучать испанский? Верить в себя. Без этого никак. И просто понимать то, что каждое новое слово открывает для тебя новые возможности, расширяет твой кругозор, и через год ты такая говоришь: "А я молодец, я смогла" а я понимаю, и мне теперь не нужен переводчик, чтобы пойти в больницу или в аютамента, и для того, чтобы оформить какие-то документы. О, смотри, а еще можно удачно выйти замуж, если знать хорошо испанский. Сейчас ты себя чувствуешь больше впевненную. Сейчас я себе чувствую больше ленивую. Как это сказать по украинскому? Не знаю, потому что... Это, наверное, с этим сталкивается каждый ученик, когда, ну, Каждый, я бы так сказала, среднестатистический, потому что есть люди, которые хотят больше, больше, не умеют останавливаться. Но в среднем, конечно, когда мы достигаем какого-то уровня, вот как у меня сейчас, я понимаю, я говорю, да, где-то я путаю времена, где-то я немного путаю слова, но в целом как бы все нормально. И я такая уже немножко обленилась на то, чтобы немножко дальше изучать больше. Я учу по мере сейчас необходимости, то есть не так с усердием, как раньше. Так все полностью ок, знаешь, типа, мы не, не завязаны учать мову прям до С2. Но почему бы и нет? Ну что тебе это даст? Больше словарный запас. Можешь более глубже, ярче выразить свои эмоции. Так ты можешь их классно выражать на B1, и на уровне Б1, если не Ты... Хочется быть умнее, грамотнее. О. Ну, это уже следующий уровень, да. Okay. Но yeah. это надо вот сейчас, мне кажется, такой период спокойствия, uh -huh. а потом вот он следующий. Uh -huh. Хочу лучше. Uh -huh. Не, okay. ну сейчас у меня следующий этап. Я хочу с сентября английский начать учить. Ну, потому что... <laughs> Жить здесь и не знать английский, оказывается, это стыдно. Да? Да. А как ты здесь что как ты встречаешь английскую мову своему типа всегда? На данный момент у меня есть 10 клиентов, которые не говорят на русском, не mm -hmm. говорят на испанском, они просто говорят на английском. И мы с ними общаемся через переводчик. Mm -hmm. И мне это некомфортно, mm -hmm. в первую очередь. Я чувствую себя неполноценным, неграмотным человеком. речи, знаешь, я такой прикол, что сейчас скажут, что ты Технології розвиваються, і скоро нам не потрібно буде вчити взагалі мову там з вчителями, нам нічого не потрібно буде робити, бо у нас є технології, у нас є Google перекладач і все таке. Тож ти віриш в цю теорію того, що нам не потрібно буде вчити мови у майбутньому? Чи все ж таки воно лишиться? Може бути такою, як і зараз, от GPT пустили нам в маси, і ми вже десь обленились. Но все равно всегда есть те люди, которые хотят mm -hmm. развивать себя. Есть те, которые ленивы. Ну, наверное, это больше. Все равно мы делаем для себя. Mm -hmm. Ведь я сейчас тоже могла не учить испанский, общаться общаться через переводчик. Могла? Могла. Но сделала это для себя. Боинкола нема интернета на телефоне. Які аспекты мови тобі тебе наиболее найважче, типу там выучение слов, може там чтение, грамматика. Только прошедшее время. Вони всех просто. Только прошедшее время. Я до у не дошла. А я не дошла, да? Я куда-то не дошла. Ну вот, оно мне же не мешает здесь жить. Были такие моменты? Моменты. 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 Юля Тимошенко. Господи, ти подожи. <реш> вона стала скрізь, не знаходить. Як ти справлялася з моментами, коли тобі здавалося, що прогрес у навчанні йде дуже повільно? Адже ну, мені здається, у будь-кого наступає такий момент, що здається, що все. От я застряв. Так, ну, так кожен урок думає, що ти застряв. <реш> Це так сложно сповнить. Какой ну, вот Я тебя. ревела вообще, как белуга, вот так, а -а -а, прям. Я думала, я его не оседлаю, этот язык. Я знаю, что очень важно иметь этот как практику. Mm -hmm. Вот здесь, то есть то, что учить, это одно, но если у тебя нет с кем разговаривать, mm -hmm. это все коту подход. Дорога, а как ты находила себе практику, кроме наших занятий? Хорошо, на тот момент я работала, и у меня в окружении были только испанцы. я была одна русскоговорящая. И хочешь не хочешь, ты начинаешь выкладывать эти слова, и начинаешь говорить, ну нужно себя... А, я очень много в Тиндере общалась, у -у -у. именно для этого. У -у -у. Я регистрировалась, и когда мне писали по поводу знакомства, мне, у меня спрашивали, какая твоя цель? Я пишу, мне надо практиковать испанский. Причем мне э, писать было легче, чем говорить. Я, у меня зрительная да? Да, память, и я... І мені писали в Тіндері, що «Тоді ми не да з тобою. Треба було голосовими написати. «Віталя М'єрна Класна ідея. Я також все раджу. Особливо ну блін в Тіндері просто багато таких чувачків, які хочуть там на свіданки піти і все таке. Краще Бамбл в цьому плані, бо там можна вибрати е такий може, а, розділ, собі тільки друзів шукати. <кхм> і все, і ти будеш. Тобі будуть е попадатися ті люди, які хочуть також. Аблар, еспаньо, практикар, сім, bueno. А скажи мне, Елена, пожалуйста, как наше общение, наша крепкая женская дружба И помогло не только да, в изучении испанского, но и, возможно, в адаптации в новом месте. Первое, с чем мы сталкиваемся, это с полным отсутствием здесь друзей, подруг, знакомых. И когда жизнь тебя с кем-то сводит, угу. то ты как бы хватаешься за этот шанс. Угу. И не упускаешь, ищешь... Варианты этого общения, потому что ты понимаешь, что у нас здесь мало, а адекватных -а. а еще меньше. Да, и когда общение складывается приятно, то ты стараешься этого человека удержать, потому что, ну, почему бы и нет? Мы побывали на Монсеррат. 1 января. Это было классно. Надо повторить. 100%. Обязательно. Ну что? Мне кажется, все получилось. Да. Мне тоже дается, что все вышло. Muchas gracias, Elena, за то, что а ты, ты погодилась со мной сделать это прекрасное новоречное интервью. Фелисанья Нуэва. Фелисанья Нуэва. Идем на спейс. Огонь! Я думаю, там сейчас такая, ой, не включила запись. Сейчас память. Ой,